Бывайте в церкви. Вот уж скоро третий месяц. А где живет она? В предместье отдаленном. Ночью тайно к ней приходит кто-то. Но наше имя тем же известно. Едва ли. Сколько красавиц, взгляните. У всех прелестней графиня Дичи Прана. Чтоб граф вас не услышал, а мне что в этом герцогине расскажет. Он, пожалуй, меня очень обяжет. Да и лето я не разбираю, все они красотою, как звездочки блещут. Мое сердце восторгом трепещет, но не знает, докучных цепей. Ласки милой для нас утешение, повторение наскучит подчас. Да, я сегодня одной очарован, что ж мне делать завтра тоже, скажу о другой, быть может, завтра тоже, скажу о другой. Постоянство должны опасаться, уверенья докучны бывают. Все почаще пускай вспоминают, где нет свободы, быть не может любви. Я смеюсь над ревнивцем влюбленным, и мне жалок вздыхатель смущенный, да. Если мне вдруг полюбилась красотка, то сам Аргус не усмотрит за ней, да. Знаем, но вас мы
в безмерной милости своей прощаем. Вы пришли слишком поздно за дочь ступиться, честь не воротишь, чему же волноваться? Вновь оскорбление, обиды страшной я не забуду, укором вечным явлюсь повсюду. И я дождусь того мгновения, когда удастся сбыть оскорбление. Без страха я пойду на казни муки, но из могилы к вам простерши руки. Давлюсь проклятием я за бесчестие, взываю к Богу я, взываю к Богу я. Лапсами, когда он умирает, бесчестно, герцог, а ты хихитно над горем отца, ты вздумал смеяться. Будь проклят небо, послышу, ты убивать. Городе убиваю я всего же чаще дома. Под вечер жертву жду я один удар из сердца. Ой, изверг! А дома как же? Я трудно мне, сестру мне помогает.
водой пленяет. Кого желаю заманить, я понял. Быстро кончаем все. Понятно. А вот мое оружие угодно. Нет, нет, покуда. Уже для вас. Как знать. Споров учи зовут меня Бургундец, а Бургундец. Но где же тебя найти мне? Здесь каждый вечер, да. Словами, а он кинжалом, я смеять умею. Он убивает. Навек тем старцем проклят я. О, род людской, о, природа, жалким уродом меня создали. Проклятие быть безобразным, проклятие быть шутом презренным. И всю жизнь, и всегда должен смеяться я, утешения искать не смею. Слеза вот юный мой властитель, молод, красавец, полон власти, счастья, засыпая, бормочет. Я давно не смеялся, смешить его я должен. О, будь ты прав! Ненавижу всю толпу льстецов придворных, как люблю я звить вас больно. Если я так зол, вы лишь тому виною. Навек тем старцем проклят я. Почему же невольно эта мысль мне ум смущает? Горе меня постигнет. О, нет! Thank you.
тобою, сердце меня снова здесь оживаю. Как я любила! Вот и ведь знаешь, как мне жизнь бедную и украшаешь. Как я любила! Скажите, скажите, вас умоляю, все ваши тайны верить не можно, вновь он жила всю землю родную. Ты сирота, но как зовут вас? А важно ли это? Не выходи! Можно лишь в церковь. И хорошо. Ах, умоляю, не откажите. И на матери не позовите. Слишком тяжка утрата, счастье она взяла с собой, и к прошлому нет возврата. Беден, уродлив, страшен был, ей стало жаль меня. О, в могиле, сном вечным, она покоится, грусть я изливаю. Ты ж в утешенье мне посна судьбою. За это Бога вечно благословляю. Ему печаль, ему тоска, невинно сердце тревожно витает. Ему печаль, ему тоска, невинно сердце тревожно витает. Вот и утешенье было дано. Откройте ваши имя и все, что вас тревожит. Тебе знать имя не надо, я твой отец и только. Одним кажутся страшным я, другим внушаю зависть. Многие шлют проклятья мне. Есть их семью, а честно когда-то вы имели. Близких, семью, отчизну, вера, семья и отчизна слились воедино. Не видала у вас хотя.
нет? Ужели выходила ты? Нет. Знаешь? Что я сказала? Будь осторожна! За ней посмотрят, сходить недолго. А обесчестить девушку не стыдно. Есть над чем посмеяться. Позор ко мне! Сеньор! Скажи мне, никто тут и не был. Правду скажи мне. Никто здесь не был. Ах так! Калитка, что там за домом, всегда закрыта. Всегда, всегда, смотри, всегда, не лги, всегда, смотри, всегда, не лги. Всегда. Берегись, цветок мой нежный, что доверил я тебе, там кто-то ходит. Боже, вечно всего боится. Если ли кто-нибудь за вами в храме? Нет. Если постучаться, то отпирать не смейте. Хотя в сам герцог. А ему подавно. О, да. Дочь, простимся. Прощайте, роди. О, берегись, цветок мой нежный, что Thank you.
как я счастлив! Теперь, когда ты знаешь все, скажи свое мне имя. Меня зовут Вольтьер Мальде. Студент я бедный, незнатен я. Thank you.
Молчите, здесь Риголетто. А не победа, чего убьем мы? Нет, лучше завтра мы посмеемся. Уж все готово. Кто говорит? Эй, Риголетто, ты дойдет. Тише, приятель. Я Марулло. В таких потемках узнать вас трудно. Не удивляйся прогулке странной, мы похищаем живучее брано. Дышу я легче, но как войдете? И ключ свой дайте, мы все устроим. Наш план удастся, ловко задуман. Мы ключ достали. Да, герче право. Значит, напрасны все опасения. И в замок графа пойду я с вами. Но мы все в масках. Да, так удобнее. И мне дайте маску. Что ж, надевай, ты нам поможешь. Как темно вокруг. Теперь он стал и глух, и слеп. На мне повязка! Ночи
Очень-то удачно вышло. Спали мы спокойно. А как вы спали, значит, все мне приснилось. Ла-ра, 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 ла-ра. Смотрит он на мертву. Нет, нет, Джильды. Разве герцог не встал? Он не проснулся. А значит, она здесь. Герцог там с нею. Нет. А девушка, что вы нынче ночью украли. Но я спасти сумею. Там она. Герцогу свою бандит не надеется. Очи мне отдай. Да, дочь родную. Над такой победой, что ж вы больше не смеетесь? Там она, я не знаю, ее отдайте. Куртизаны, исчадье порока, за позор мой вы много ли взяли? Вы погрязли в разврате глубоко. Не права я честь дочери моей. Безоружный я боязнь не знаю. Зверем вам кровожал меня Брюса. Дочь мою я теперь защищаю. За нее жизнь готов ее отдать. А теперь, кровопийцы, откройте сейчас эти двери, откройте, откройте! Значит, все вы против идете, все вы против меня. А ну вот я плачу, Марулло, сеньор мой, и добрей, и чище душою. Ты мне скажешь, куда ее вы скрыли? Марулло, скажи мне, ты скажи, где ее вы сокрыли? Ведь там угадал я, ведь там не ошибся, ведь там, отвечай мне. Молчишь ты, мой Бог. Господа, жальтесь вы надо мною, старику дочь его возвратите, возвратите, ничего вам не стоит, ничего. Отрада моя, пощады прошу, о, жальтесь, молю, мне Джильду возвратите, что все рассвете она для меня. Дайте!
Отдайте старику, а жальтесь, умоляю, я на коленях прошу. Она мне осталась одна на свете. Страх теперь напрасен, мой ангел милый. Все шутка, ведь неправда, только что плакал, смеялся. А ты что плачешь? Как стыдно мне, отец мой. Боже, что вижу! Вам одному лишь решусь во всем признаться. Но все теперь ступайте, и если герцог ваш войти сюда посмеет, за себя пусть страшится, я здесь ему скажи. Правду скажи мне. No, no, no.
ангел мой, эй, славный ангел мой, ах, да, ангел мой, ах, ливни на траву, ты имела время. Люблю его. Бедное сердце Джильды, о, соблазнитель, отомщу ему, о, Джильда. Отец, простите. А если б убедилась в его измене, все еще б любила. Любит. Да. Тогда смотри, слушай. Мужчину вижу. Постой немного. О, мой родитель! Две вещи скорее. Что же? Помещение и вина мне. Таков он постоянно. Хорош красавчик. Сердце красавиц склонно к измене и перемене, как ветер мая, с нежной улыбкою страсти клянутся, плачут, смеются, нам изменяя, вечно смеются, нас увлекают.
Вот ваш приятель, жить оставить и прикончить. А позже я вернусь окончить дело. Однажды, видевшись с тобой, я жаждал новой встречи. Тебя повсюду я искал, и вот с тобой я снова. От первого свидания тобой я очарован. Счастливый, ха-ха, всем, кого пленяли, вы тоже попрали. Сеньор, вы как хотите, полезно выглядите. Да, да ты права. Значит, не слышите. О, не слышите. О, ставьте. Не так напрасно, верь мне вся мудрость двух слов. Любить и наслаждаться. Какая ручка нежная, не стыдно ли так смеяться? О, нет! Дурнушка! Целуй меня! Счастливый я! Я пьян любовью! Вы сумерли сомнения, смеетесь надо мной! Будь моей женой! Слава Богу, не верю! Люблю тебя без меры! Еще ль не веришь ты? Прощай, мечту любви! Люблю тебя без меры! Прощай, любви, мечту! Еще ль не веришь ты? Еще ль не веришь ты? Красотка молодая, я твой раб на все готовый. Ты одним, одним своим словом можешь боль души моей уврачевать. Сердце бьется знойной страстью, и волненье не сдержать. Ты одним, одним своим листом можешь боль врачевать. Право, то ж не посмеяться, слышу ваше уверение. Это он зовет любовью. Это шутки без сомнений, знаю цену и давно. Тоже мне твердил в презрении. Полно, все слезы не помогут. Красотка молодая, я люблю тебя.
слушай. Домой вернись, возьми деньги, конь оседлан, приготовлен тебе наряд мужской. В Верону отправляйся, я завтра буду там. Едем вместе. Невозможно. Страшно. Ступай. Двадцать скуди ты назначил, вот тебе 10, а остальные после. Он здесь ночует, да. В полночь сюда я опять вернусь. Не надо, бросить в реку один я сумею. Нет, нет, сам хочу это сделать. Ну что ж, его имя. Хочешь знать, как зовут нас? Он преступление. Я же наказание. Скоро буря здесь грянет, и ночь темней могилы. Так что же? Буря! И скоро дождь польется. Что ж, тем лучше. Ты можешь спать на конюшне или у черта, где сам захочешь. Спасибо. Прошу, идите. В эту пору он стоит 20 скуди. Очень счастлив, что найдется место вам для ночлега. Угодно ли посмотреть? Изволь, пусть будет так. Вместе пойдем мы. Thank you.
сердце, когда заколю, запрячу ли Богу? Где я, Боже, правый? Нельзя ли так устроить, чтоб жив он остался, а деньги присвоить? Ну как это сделать? Послушай, я придумала, кажется, ловко. Тебе 10 скудей горбун дал в садатах. Сейчас он придет, принесет остальные. Убить его надо, с него же взять деньги. И выйдет, что плату ты сполна получил. Убить горбуна мне, а ты за кого же? Меня принимаешь, а честный разбойник. Дал слово клиенту, держу его честно, и даром я платы не брал ни с кого. Спасибо, Матона! Нет, надо покончить! Бежать помогу я! Принесет! Мы день не теряем! Ты прав! А довольно! Спасти его надо! Спасти его надо! Он лесником нам теперь постучится на полночь, и тот пусть умрет за него. Какая погода идти, кто решится, наверное, сюда не заглянет никто. А жертвенок шепчет, почему-то я не волю, но бедный отец, между станет и с ним. Наконец-то я у цели желанной. Ждал я целый месяц.
час и заливался горючими слезами от жалкой маской шута. Вход заперт, что значит, не рано ли я пришел? Терпение! Как эта ночь ужасна, в небе гроза и буря, а на земле убийство. В это мгновенье велик я и грозен. Вот и полночь. Вот там. Все я же. Постойте. Здесь в пешке ваш приятель. О, радость, дай света. До цвета нет прежде деньги. В реку мы сбросим его. Нет, сам управлюсь. Как вам угодно, только здесь не место. Подальше, глубже, там удобней. Скорей, чтоб вас никто не видел. Доброй ночи. Вот он здесь, мертвый. О да, взглянуть хотел бы. Но зачем же? Он, наверное, вот его шпоры. Взгляни на нас, о небо, отшут презренный, а вот его властитель над моею ногою, вот здесь он, я отомстил за стыд свой. В волнах найдешь могилу, мешок тебе заменит саван. Так в воду, мой красавец, склонна к измене и к перемене, как ветер мая, снежной улыбкою страсти клянутся, плачу. Где же я, и это призрак? Вечно смеются разумные. Нет, нет. Это он, о проклятие! Эй, ты, сюда, разбойник! Изменяю им раньше я, всегда им я, всегда им я! Но кто убитый? Не страшно, здесь труп я вижу. О Боже, чьё дитя! О нет, быть не может, на пути в Верону это сон. О горе, дочь родная, голубка, отвечай мне,
позови мне убийцу. Ко мне! На помощь! Скорей! О, Джильда, мой ангел, дочь родная! Кто зовет меня? Я чую вас, вновь к жизни вернулась. О, Боже, ты одна моя! Ты случилась? Ответь мне! Кинжал здесь, рану нанес. Но кто убийца? Обманула, виновна пред вами. Убить!